Сделал вывод. Деньги меня любят, но в основном как друга. Зашел в аптеку, увидел цены. Решил, если что, буду лечиться молитвами и самогоном. Яхту и бриллианты. Нужно покупать до 40. Потом все деньги уходят. На рассаду и саженцы. Раньше жили плохо, но долго. А сейчас хорошо, но мало. Видимо, дохнем от счастья. Чем старше я становлюсь, тем аккуратнее чихаю, чтобы ничего не отвалилось и не посыпалось. Жизнь как парикмахер. Ты ей говоришь, чего бы тебе хотелось, а она делает